Поменял тормоза, а они заскрипели, часто виноваты не колодки, а ты. Когда колодки прижимаются к диску, они нагреваются. Часть материала колодки остается на диске. Это создает тонкий слой, который позволяет колодкам и дискам сцепляться. Дальнейшее торможение в основном происходит за счет прилипания колодки именно к этому слою, а не к чугунной поверхности диска. Но если этот слой лег неровно, некоторые места перегреваются и образуются твердые пятна. Отсюда и начинается биение, вибрации и тот самый визг. Поэтому очень важно правильно прикатывать новые тормозные колодки. 8-10 уверенных торможений с 60 до 10 км в час, без полной остановки. Между ними 30 секунд движения для охлаждения. По завершению такого цикла едем 2-3 минуты спокойно, чтобы тормозная система полностью остыла. И главное, до окончания полной обкатки избегаем долгих удержаний педали на светофоре. Иначе схватишь отпечаток колодки на диске. Подпишись, здесь все об автомобилях. Та-та-та, блядь, столб.